А мусор, что я вчера отправил, мусор вынести, как я не могу, да? Так а как, называть ее или что? Кухонька так. Переклейка обоев. Напольный покрытие, да? Переделали вытяжку. В этой комнате была кухня. Котел уже нельзя было переделать. Теперь в той комнате кухня, а здесь комната будет. Шкаф здесь будет потом. Тут не мы, другие ребята. Сделали водопровод. Что там у нас сегодня было? И вчера на... Все красиво, все супер. Плинтус новый деревянный везде.